И снова всем привет! И сегодня мы поедем на вот этой машине, на которой мы хотели поехать еще в первой серии, да. Я нашел. Ну, еще сегодня видео мы ее нашли. И мы сегодня мы просто покатаемся по городу. Просто покатаемся по всей карте, но это будет где-то здесь. Сложно водить этой машиной. Надо починить. И еще мы ее сегодня попытаемся разбить несколькими способами. Да, полет был неудачный. Не знаю, взлетели мы просто эпично. И мы прилетели в какой-то странный город. Давайте осмотрим. Ну, какой-то маленький город. Лучше отмотаем время, чтобы исправить этот полет. Да, полет был вообще... Я сам не ожидала, я таких полетов еще никогда в жизни не делал. Сейчас мы попробуем поехать на ручной коробке передач с ручника, а сначала мы посмотрим, что у нее под капотом поближе. Вот так, идем сюда, и мы видим вот это. Ну ладно, мотор у нее хороший, давайте посмотрим, что по багажникам. Ничего, ну что следовало ожидать. А теперь поехали.
Да, у нас, конечно, не получилось. Да. Ну, с ручной с ручкой, с механической ручкой передач у нас хорошо. Поехали мы. Но неудачно. Спасибо. Попробуем разбиться на выезде из туннеля. Надо там видео подойдет к концу. Да. Ну, поездили вот, да. Видео почти вышло в 10 минут. Наверное, вышло даже больше. Ну, тогда всем хорошего настроения и всем пока.